Ребятушки, всем привет! Сегодня у нас на обзоре Mazda CX-7, как обычно. Некий прикол. Человек приехал с одной проблемой, но показал мне другую проблему. При разгоне двигатель стучит. То есть при наборе скорости он начинает стучать. Такой звук, как он мне объяснил, типа как будто в коробке открутился фильтр и типа он там болтыхается. Прокатились, послушали. Я начал вначале думать, что это может быть что-то проблема с коленвалом, шатуном, то есть, как бывает, это частая проблема. Но потом выяснилось о том, что когда открыл капот, погазовали на месте, я понял, что проблема в форсунке топливной. То есть она не прикручена была, видимо. Вот. Ну, как видно, здесь у нас темные пятна вот в этих местах. Вот они, нагар. Когда коллектор просто стоит, не особо видно. Ну, то есть, все равно было видно темное пятно. Допустим, подойдем к коллектору. И вот этот вид виден прекрасный. То есть, вот это все черное пятно, то есть, оно сифонило. Вот. Ну, сальник передний коленвала, это понятно, как его менять. То есть, ТНВД, естественно, надо снять клапанную крышку для того, чтобы выставить специнструмент и после этого менять сальник. Но по форсунке самый прикол. Вот. Начинаем снимать коллектор, понимаем, что он не затянут, как положено. То есть, как-то все легко прикручено. Также были очень легко прикручены вот этот и этот. Но они не сифонят, благо. А вот первая форсунка откручена была. А почему? Начинаем выяснять. Вот, смотрим эту форсунку, какая она у нас поджаренная. Прям горелая вся. Не было шайбы здесь, это раз. Вот этой вот золотой в алмазной крошке, не знаю как она. То есть она очень дорого стоит. И потом смотрим на эту форсунку. Вот какие беды происходят. То есть ее калашматили зубилом. Только не знаю, для чего ее снимали. И обратно ее же поставили. Беда-беда. Что они делали? Микрофильтр на вид присутствует. Вот такая вот фигня. Сейчас будем ставить новое колечко. И вот думаю, ставить ли эту форсунку вообще или не ставить. Вроде бы как не троило. Вот. Ну и по пути заодно заменим микрофильтра. То есть в 4 форсунках, и топливной рампе самой. Вот такой вот прикольчик бывает. То есть загоняем саморез. Оп, и все. И нет микрофильтра. Он остался у нас на этом. Все. При обратной сборке, естественно, надо будет прокладка впускного коллектора. Сейчас покажу вам ее на всякий случай. Новую. Так, еще человек сам менял турбину. Боюсь туда залезть. Не знаю, что там происходило. Турбина китайская стоит. Все, ребятки, всем подпись, роспись, пальцы вверх. Пока-пока.